Привет, друзья! Это видео я снимаю в первую очередь для своего друга Андрея, на канале у которого я увидел, как делать вот такие вот спички, супер спички. И также на канале я увидел у него, как делать костер «Финская свеча». И по его обзору, в общем, я сделал и вот такие спички. И, в общем, попробовал этот костер, мне понравилось. Далее вы посмотрите, как у меня, я заснял все это дело. Вот, значит, Андрей, относительно разжижки. Вот. Андрей мне, значит, вот научил меня делать, в очередной раз повторюсь, вот такие спички. Это значит несколько спичек обвязываются половинкой ватного диска и закапывается воском. Получается такая вот свечка, так называемая, действительно очень здорово горит, неожиданно для меня оказалось, я не ожидал этого. Она получается прям такая очень плотная, горит очень долго, хорошо. Вот. Единственное, что ее надо держать в герметичном контейнере, потому что если отсыревает сера, ее тяжело потом поджечь. И, соответственно, если спички отсыреют, их тяжело поджечь. Вот такой вот контейнер, в принципе, я взял от какого-то лекарства. Вот, значит, у меня здесь лежат эти спички. И, в общем-то, вполне такой нормальная, хорошая разжижка. Вот, но я хотел показать свою разжижку. То есть, на протяжении там, 6 класса я хожу тоже по походам, по всяким там выездам. Вот, и для 6 класса для меня лучшим средством это оказалось кусок оргстекла. Вот, кусок оргстекла и обычная зажигалка. Обычная зажигалка, которая продается, скажем, в супермаркете, стоит там 10 рублей, не знаю, 20. Вот, и вот это оргстекло, оно не боится ни воды, ни ничего. Там, ее можно и наступать на него, и бросать куда угодно, и все равно она останется рабочим. Вот, и зажигалка за все время, ну, может быть, один раз я встречал, что зажигалка вдруг отсырел там кремень и не зажигалась. Обычно это дешевая прозрачная зажигалка, вот такая вот какая-нибудь биговская или Крикет, они очень неплохие зажигалки, даже намокнув, они все равно нормально зажигаются. Вот, спички надо держать в контейнере. Вот. В общем-то, если хотите, я могу показать вам. В общем-то, это как все это делается. В общем-то, поджигается оргстекло. Буквально чуть-чуть, дается разгореться ему даже в дождь. Это оргстекло горит и очень здорово. Его тяжело будет затушить. Вот видите, даже на ветру, ну вот она потухла, может быть, потому что не разгорелась сильно. Вот тут же загорается хорошо. Если оно разгорится как следует, то она будет долго гореть, поджигать мокрую древесину и даже мокрые дрова. Вот видите, на ветру уже все-таки тухнет. Ну, все-таки на сильном. И будет долго разжигать древесину, и, в общем-то, костер загорится, ну, максимум с 2, там, если вдруг они совсем сырые дрова. Вот, значит, не будем больше экспериментировать с этим, пожалуй, достаточно. Вот, далее, значит, я покажу, как я разжег этот костер, и с помощью оргстекла, значит, еще я не затесал, забыл затесать бревна. Бревна у меня были, и еще бревна оказались немного сырыми. Ну и изначально, поэтому костер загорелся не сразу, мне пришлось подкладывать щепки внутрь этого костра. Но разгоревшись, он горел долго, до 3 ночи, и даже остались там какие-то головешки на утро. Вот, на нем мы скипятили несколько раз чайник и сделали ужин. И, в общем, это отличный костер. Вот, спасибо Андрею, что научил меня его делать. Вот, значит, под видео там будет ссылки на канал Андрея и на этот, как сделать спички такие и как сделать такой костер. Вот. Колет. Тараканы пришли. Все? Не колет сейчас? Почеши пятку. Тихо, а то сейчас почеши пятку, чтобы больше не колет. Ну смотри, Вов. Одну секунду. Прячем обратно. Ну, пихай. Супер. Красивее. Не колет больше? Замечательно. Она разжигается и
в дождь, просто железо. Когда она уже разгорится как следует, ее уже не затушишь ничем. Это? Ну, собственно, стекла просто. Тут подкладываешь ее куда-нибудь. Видишь, она даже не тухнет. Видишь, я ее... Ну, Это почти зипа. Гореть она очень долго будет разжигать. все, камни не нужны. Зря ходили. Ну что, попробуем. Мы их потом обратно. Ну да, ты молодец. Развалится что-нибудь. А я думаю, мы должны по максимуму вместе сдвинуть. Сначала должен разгореться. Наверное. Я не знаю. Не знаю. Интернетные. Может, внутрь что-нибудь такого еще покрупнее чуть покидать? Давайте подкинем. Думаешь, надо? Мне кажется, оргстекла вот эти бревна не займутся. Они уже вон прогорели. Еще хочешь? Хочешь огурчик? Нет. Ух ты. А что Смотри, у вас сидит. тут за костер? Раз. Тут все летает, хрустит. А камера снимает сейчас? Угу. Ага. Привет. А что это за костер? Такой костер. А почему вокруг Здесь него несколько бревен? Это специально. Если получится, то будет костер под названием финская свеча. Я хочу попробовать как-нибудь, вот, если бревно напилить и там внутри разжечь. Блинов на бревне можно. О, нормуль. Нормуль? Ну, пока не будем составлять до конца. Пускай она так потихонечку разгорается. Припов. Подожди, это тот же самый или их тут целое семейство? Не горит. Это сцена подтухла уже, кстати. Мне кажется, там все равно. Нет, вот сейчас с этой стороны. Не, ну не стоит. Нет, хорошо. Там же угли остались. Они Да. Они подсохнут. Как расстроимся. Зачем? Наташ, ты что там потерял? У нас тут горит, а ты там. Ты же хотела фотоаппарат взять. Ну, знаю. Да? Не, бери. Я построила замок, я крепость построила. Я построила крепость. Молодец. Миша, что это такое? Иди нафиг. За рюкзак что это такое? Где? Кому к нерву? Это вообще запасной аккумулятор, чтобы ты знал. Тут не камни. А это зачем заткнули? Тягу. Кидай это, проталкивай туда внутрь тогда. Да, вот это прикольно получился. Вон такой кусок пламени в бок. Мгм. А я попадаю в кадр, кстати? Нет? Нет. А жаль. Если только будешь ты пилить вот это бревно. Тарелку. Я сейчас на всех по чуть-чуть разорву, и всем будет хорошо. Наоборот, всем будет плохо. Лучше в каждую Не наесть. тарелочку. По чуть-чуть. Ну тогда у тебя 4 тарелки, если на всех купить. Ты будешь? Не. Свечу, скорее. Держи. Ой, Василий, когда Раздаю. я свечу сфотографировал? Свеча большая. Я переутомлен был. А теперь я поел, и мне стало хорошо. А вам нужно вот это? Это надо у дяди Васи спрашивать. Нет, это нам не нужно. Да. Ага, класс. Улыбайся. О. Как Василиса провела выходные в лесу с ножом у костра. Таня говорит, хватит жидиться. Жидиться.